неизвестному поэту. А по камешкам Арбата топот ног. Неизвестному поэту кто б помог? Камеистая аллея вдаль ведет, а людская масса лавой так и прет. Вот прохожий зубоскаля просит силуэт, а пришедший иностранец платит за портрет. Вот подделку и игрушку девочка берет, а верзила в пестрой шапке крестик продает. Словно листик на заборе трепетал листок. Эх, неизвестному поэту кто б помог. Но остынь, людская лава, хоть на миг. Неизвестного поэта ты услышишь крик. Слово бедного поэта глохнет в шуме ног. Эх, неизвестному поэту кто б помог. Он мечтал о громкой славе и считал за честь, что на каменном Арбате смог стих прочесть. Да чего же ты коварен и жесток наш век, если честный и прекрасный тужит человек? Как по морю жизни бурной человеку плыть, если негде душу даже пред другим раскрыть? Напирает на прилавке и картинки рвет, барахолку и приманки все толпа берет, а на слово, честь и правду некогда глядеть, им изящных побрякушек больше б заиметь. Очерствел и обезумел весь честной народ, потому-то очищение долго не придет. Александр Шехтер.